В общем, стала задача вот такой камин оформить. Как я изготавливал деревяшки, как я что монтировал, не стал снимать, не было времени. Но результат вроде порадовал и заказчиков, и я доволен. Проблема была в том, что в этом камине не было геометрии, ни в этих окружностях, ни внизу нет ни прямых линий, ни четких окружностей, все было сделано так себе. Поэтому пришлось немножко попотеть, кое-что попеределывать, поподгонять, но вроде итог неплохой. Буду рад, если вы положительно оцените, но может и отрицательно, не знаю. Рад буду комментариям, вашему мнению по этому поводу, что получилось. Ну а на всем прощаюсь с вами, поделился моментами из своей рабочей практики. Пока, до новых встреч, скоро будет новые видосики, там уже более подробно, наверное, постараюсь. Ну все, пока.